коллеги, добрый день, уважаемые представители средств массовой информации. Ну, вначале хочу поприветствовать вас всех да, от вновь созданного, от имени вновь созданного Министерства промышленной политики. Второе, хотел бы поблагодарить тоже за приглашение сюда. Это, я считаю, да, если у меня есть свободное время, я обязательно буду посещать вот такие да, круглые столы, потому что эта тема мне не безразлична. Это первое. Второе, я действительно 25 лет промышленности, поэтому я знаю, о чем мы здесь будем говорить. Вот. И ваше мнение для меня, это будет очень, конечно же, важно. Сегодня мы с вами обсудим одну из важнейших тем социальной и промышленной политики. Вот это мое мнение, я на нем буду настаивать. Вот это вопрос о сохранении и развитии главного ресурса украинской экономики. Это нашего человеческого потенциала. Этот вопрос все время да, стоит во главе угла и на контроле нашего руководства нашей страны. Есть особое поручение от президента Украины, от премьер-министра Украины. И я считаю, что этот вопрос будет одним из главным, и он есть одним из главным в работе Министерства промышленной политики. Ну, к слову, хочу сказать о том, что вчера правительством было принято решение на кабинете министров Украины о... В начале выполнения министерством промышленной политики своих обязанностей. Поэтому сегодня мы уже можем смело говорить о том, что мы переходим от стратегических планов вот, к конкретным действиям, конкретно поставленным цельным задачам и выполнением этих задач. И я надеюсь, что сегодня мы обсудим с вами глобальные вопросы, поставим себе цели и задачи и будем иметь такую дорожную карту, которую нам нужно выполнить. Прежде чем... Говорить о проблемах я бы хотел немножко обратиться к статистике. За последние 10 лет в целом показатели динамики несчастных случаев, да, ну, как бы и позитивные. Все вы о них знаете. Я немножко повторюсь, хотя это, наверное, госгортехнадзор. Госгор, более подробно нет? Пока нет. Ну хорошо. Если что, меня поправят. Так, количество несчастных случаев за последние 10 лет сократилось практически втрое. С 26 тысяч, это просто несчастные случаи, в 2002 году до 9800 случаев в 2012 году. Вдвое уменьшилось смертельный травматизм. Так, в 2002 году это был 1 300... 000. 1300 человек и в 2012 году это 623 человека. Уменьшилось количество несчастных случаев, я считаю, это самый главный показатель, на 100 тысяч трудящихся. Вот на нем нужно базироваться. Если в 2002 году это было 7 на 100 тысяч трудящихся, то сегодня это 4,5. Такой коэффициент. Но эта статистика, конечно, ну, нас не устраивает. Вот будучи на предприятии, да, я составлял для э, инженера технического персонала такие карты вот KPI и стремление было сократить травматизм, как просто травматизм, так и смертельный к нулю. Вот это стояла главная задача инженерно-технического персонала предприятия и в компаниях, в которых я работал. Как бы ни была статистика позитивной, но все равно этот вопрос будоражит всех, в том числе и прессу. Да? Вот эта, эта информация не сходит с полос газет, интернет, телевидение, и по большому счету это, это правильно. Но почему же это все происходит? С каждым годом производство э, все больше становится высокотехнологическим, а в принципе оно тогда должно становиться и безопасным. Но статистика говорит немножко о плачевных результатах. Далее. Э, развитие техники, технологий работодатель получает возможность оградить работника от вредных факторов. Но что сегодня у нас говорит Санэпидемслужба? У нас сегодня практически 1 миллион 100 тысяч трудящихся работает во вредных условиях труда. Это очень большой показатель. Это практически 10% от всех рабочих в промышленности. И хотел бы еще отметить такой фактор, да, есть очень много частных предприятий, которые практически не отчитываются, не отчитываются по направлению охрана труда, не отчитываются по направлению промышленной безопасности, и это тоже рождает вот свои слухи на, на этих предприятиях, да, в тех регионах, где это происходит.